Премьер-министр Польши анонсировал прекращение огня в Украине. Подготовка этого плана идет полным ходом. В российском МИДе решили еще раз начертить красные линии. Хотели бы напомнить Вашингтону, Лондону, Парижу, Брюсселю, что они продолжают играть с огнем. Путина пристыдили прямо на совещании. Маты, к сожалению, это тоже часть нашего языка. А россияне взбунтовались из-за путинской спецоперации. На нас, как всегда, наплевали, никто не пришел. Известной певице угрожают российские нацики. Только передний зуб вставил, думал, сейчас опять лишусь. Глава Мосфильма Шахназаров унизил Путина в лицо. Мы передали вооруженным силам 28 танков. Спасибо за ваши лайки и комментарии, друзья. Не забывайте подписываться на наш канал, ведь тут вы найдете много интересного контента. В ближайшее время от Соединенных Штатов Америки могут поступить декларации относительно даты прекращения огня в Украине и гарантий безопасности. Такое заявление сделал премьер-министр Польши Дональд Туск. Комментируя публикации СМИ относительно мирного плана Трампа по Украине, чиновник отметил, что такой план, вероятно, только на стадии подготовки. Премьер Польши рассказал, как, по его мнению, могут выглядеть дальнейшие шаги. Подготовка этого плана идет полным ходом. Вы можете ожидать очень скоро после вступления в должность президента Трампа предложение, которое, как мы должны быть уверены, будет приемлемо для Украины. Речь идет как о потенциальном прекращении огня, так и о дате, с которой оно будет действовать. На какой границе и каковы будущие гарантии безопасности для Украины. Все это будет происходить в абсолютно недвусмысленном контексте. То есть американцы так или иначе будут предлагать решения, которые будут стоить им меньшего участия в европейских, украинских делах в ближайшем будущем и далее. При этом польский премьер-министр подчеркнул, что, учитывая избрание Дональда Трампа президентом США и возможными мирными предложениями, важно не допустить ослабления Украины. В украинском МИДе, к слову, уже поблагодарили польского чиновника за приверженность принципу «ничего об Украине без Украины». Об этом сообщил спикер министерства Георгий Тихий в комментарии агентству «Интерфакс Украина». Украинская сторона последовательно и твердо подчеркивает необходимость неукоснительного соблюдения этого принципа. Война идет на украинской земле, поэтому Украина будет определять параметры пути к всеобъемлющему, справедливому и устойчивому миру, сказал Тихий. Спикер добавил, что в интересах всех миролюбивых государств справедливое завершение российской агрессии против Украины с уважением к суверенитету и территориальной целостности, а также международному праву и принципам Устава Организации Объединенных Наций. Ранее на важности поиска мирного урегулирования в рамках территориальной целостности Украины акцентировала Турция. И президент этой страны Эрдоган заявлял, что война России против Украины может легко закончиться, если администрация США во главе с Дональдом Трампом применит подход, ориентированный на решение проблемы. По словам Эрдогана, лишь больше диалога, дипломатии, договоренностей откроют двери к миру, а не к оружию, бомбам и конфликтам. В российском МИДе решили напомнить цивилизованному миру, что Кремль и адекватность – это понятия несовместимые. На фоне дискуссий на Западе про поддержку Украины вышла Маша Захарова и прочертила еще одну красную линию Путина. Мы обратили внимание на публикации в британской прессе о намерении премьер-министра Британии Кира Стармера и президента Франции Макрона попытаться убедить действующего президента США Байдена дать разрешение киевскому режиму на нанесение ударов ракетами Storm Shadow вглубь России до инаугурации Трампа. Как пишут средства массовой информации, в Лондоне есть надежды, что Белый дом наконец даст согласие на такой шаг. В тот же день в интервью одному французскому изданию Минобороны Франции Себастьян Лекарню сообщила о подписанном им распоряжении относительно передачи ВСУ порядка 10 дальнобойных ракет «Скальп», с помощью которых, так надеются в Париже, киевский режим сможет наносить удары за линией фронта. Ну, знаете, когда киевский режим будет наносить удары за линией фронта, я хотела бы сказать Лекарню, главное, чтобы он по французскому посольству не попал. С этими публикациями совпала появившаяся в украинских соцсетях информация о намерении режима Зеленского выдать полученные западные ракеты за продукцию украинского производства, изменив их маркировку, чтобы ударить ими по России. Ну, такое, знаете, кровавое жульничество. Все в стиле Зеленского и этой всей шайки. Стоп!
На этом моменте Маша, видимо, забыла напомнить, что именно кровавый режим Путина занимается перебиванием маркировок на иранских шахедах, называя их геранями, которые потом летят по гражданским объектам в Украине и терроризируют мирных украинцев. Хотели бы напомнить Вашингтону, Лондону, Парижу, Брюсселю, что они продолжают играть с огнем. Президент России четко обозначил нашу реакцию на упомянутые удары. Мы будем расценивать это как фактическое вступление стран НАТО в прямой вооруженный конфликт с Россией. Это изменит суть конфликта, его природу со всеми вытекающими последствиями. Ответ на использование западных дальнобойных систем по территории нашей страны будет неминуемым и разрушительным для них. С вашего позволения оставлю этот бред без каких-либо комментариев. Российская армия в Украине начала воевать на реквизитной технике с Мосфильма. Об этом сообщил директор студии Карен Шахназаров во время встречи с Путиным. Второй армии мира из Мосфильма передали как танки, так и боевые машины пехоты 50-х годов прошлого столетия. Кстати, в 23 году мы передали вооруженным силам 28 танков Т-55, 8 танков ПТ-76, 6 БМП и 8 тягачей, которые у нас хранились на военно-технической базе. Когда я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрал эти машины. Ну вот такие вот у нас итоги, более-менее такие вкратце. Гордимся Мосфильмом. Спасибо. Твое лицо, когда отовсюду рассказываешь про мощь и боеспособность России. Мы строим ледокольный флот, которого в мире нет. Российская армия, безусловно, становится не просто одной из самых высокотехнологичных, но и самых боеспособных. Ну а в реальности приходится воевать техникой, которую дает Мосфильм. Мосфильм – крупнейшая студия Европы и мира. Ну, Европа точно. Европа точно. Мира мы не уступаем Warner, Universal. Другое дело, что у них таких студий 5 в Голливуде, а мы одна. Но с точки зрения объемов, я и был и на Universal, и на Warner. Мы не уступаем, а в некоторых аспектах превосходим. Извините, пожалуйста, в Европе точно самая крупная? В Европе самый крупный. Просто для справки посмотрим годовую выручку за 23 год. Мосфильм – 20 миллионов долларов, а Warner Brothers – 40 миллиардов долларов. Из этого делаем вывод, что Мосфильм меньше Warner Brothers в 2000 раз. Но знаете, все-таки Мосфильм в чем-то превосходит западных конкурентов. Как минимум в том, что Пентагон не воюет танками, взятыми с реквизитного склада Warner Brothers. Гордимся Мосфильмом. Спасибо. Известная путинская певица Лолита Милявская, которая любит вместе с Киркоровым иногда заходить не в ту дверь, пожаловалась на утеснение со стороны российских нациков. Певица поведала, что в Ярославле некая русская община хотела сорвать ей концерт. Мол, эта националистическая организация привезла туда бусик с крепкими мужиками, которые караулили Милявскую возле входа в помещение. Приезжаю в Ярославль. Что вы думаете? Вот выхожу я из машины, стоит 50 лбов. Холодно. Прям минивэны подогнали, чтобы сорвать концерт в Ярославле. 50 лбов и я, девочка. Вот что они от меня хотели? Честно, не могу сказать. Только передний зуб вставила, думала, сейчас опять лишусь. Но спасибо большое всем, кто в Ярославле работает. И залу спасибо, зрителям огромное спасибо. Полиции огромное спасибо. Что мое тело было вне зоны доступа этих 50 лбов. Но я, честно, понять не могу. Называется это русская община. Ну какие вы русские, если вы своих же русских пытаетесь, не знаю, уничтожить? Русская община по сути своей – это н***ки. Тут просто следует напомнить, что Путин сам себя называет националистом. Самый большой националист в России – это я. И они же все там активно рассказывают сказки про украинских националистов и борются с ними. А на то, что делают н***ки в самой России, то как они терроризируют местных, и Путин, и его компания вообще не обращают внимания. Наверное, это просто другое, и мы просто с вами этого никогда понять не сможем. На одном из путинских совещаний по культуре зетнутая актерка подняла тему того, что в современной России много детей ругаются матом.
По ее мнению, власть недостаточно говорит с молодежью и не проводит разъяснительных работ на тему, как подобает вести себя в цивилизованном и интеллигентном обществе. Граждане не стесняются разговаривать матом на улице, в общественных местах. Даже школьники общаются посредством ненормативных выражений. Объяснять детям, пользуясь толковым словарем Владимира Даля, который пишет: «Мат – это сквернословие, а скверно – это мерзость». Гадость, пакость, гнусное, все противное, отвратительно, непотребное, что мерзит плотски и духовно. Нечистота, грязь, гниль, тление, мертвечина, извержение, кал, смрад, вонь, непотребство, разврат, нравственное растление, все богопротивное, противоположное молитве. А мат – это и есть антимолитва. На что питерский гопник улыбнулся и сказал: Мат, к сожалению, это тоже часть нашего языка. От этого никуда не деться. Сказали, что мат – это антимолитва. Ну да, я так понимаю, что это и церковью трактуется как грех. Ну, кто из вас без греха, кто пусть первый бросит в нее камень. И такая реакция неудивительна, ведь самого Путина неоднократно журналисты ловили на использовании матершинных словечек, которые дед иногда вставляет как междометие в своих репликах. Владимир Владимирович, вы ругаетесь матом? Бывает. Где деньги? Пусть деньги вернут. В Сенат и Конгресс США. Такой какой-то важный человек, там, то это... Мне вас жалко просто, что вам пришлось столько ждать. Зачем они терпеть, я не понимаю. Ну, хотят, пусть терпят. По крышам шастал. Вот Николай II? Да. Ну, вот видите, да, путешествовал себе. Ну, а про то, что происходит на российском телевидении, я вообще молчу. Встает абсолютный, вот просто во всех смыслах этого слова. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном пламени? То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться западным необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей? И все прочие предатели, духа и не обслуживают западников. А меня люди смотрят, любят. Даже путинский пропагандист с недоумением потом спросил у зет-актерки, мол, как бороться с нецензурной лексикой, если фактически на государственном уровне ее позволяют использовать. На что получил исчерпывающий ответ. А как не материться-то? Как сделать так, чтобы люди не матерились? Вот у вас какой рецепт? Постановить, что полный запрет или что? Запрет есть. Почему? И штрафные санкции есть. Только вот в Кремле про эти запреты явно не слышали. В России есть такой грех. Отмолен. Кремлевское телевидение пробило новое дно. На этот раз российские федеральные каналы сообщили о так называемом освобождении от ВСУ поселка Глушково в Курской области. Методично военные выбивают украинские подразделения из Курского приграничья. В освобожденных населенных пунктах, несмотря на регулярные обстрелы, остаются жители. Наши бойцы привозят им помощь и стараются навещать. Из освобожденного Глушкова репортаж Ильи Ушенина. Это поселок Глушково, тоже на трассе, ведущий в Суджу. Здесь живет тезка Сережа, только старше, на 50 лет. Серега, а фамилия как? Лепков. Сергей Лепков – один из немногих жителей Глушкова, кто до сих пор не уехал. Боев в поселке уже нет, но находиться здесь по-прежнему небезопасно. Вот вы видите, улицы абсолютно пустые. Это в кадре нашей машины. Улицы абсолютно пустые, и живет здесь от силы человек 20. И при этом ежедневно поселок подвергается атакам FPV-дронов. Страшно, но уехать, говорит Сергей, ну никак нельзя. Не хочет никого подводить. За соседями присматриваю. Сергей рассказывает, без света и связи, конечно, скучно. Одно спасение — книги. Читать, не перечитать. Все оставшиеся жители Глушкова по-прежнему ждут, когда у них появится электричество и заработают батареи. Но самое главное, что сейчас поселок уже наш, а дальше уж как-нибудь наладится. Спасибо, ребята. Всего доброго. До свидания. Счастливо. Дорога хорошая, да? Храни вас, Господи. И про так называемое освобождение этого населенного пункта говорило много кремлевских СМИ, выдавая это за небывалое достижение путинской армии. Вот, например, издание ТАСС на полном серьезе писало, что ВСУ в Глушково будто бы активно занимались мародерством. Фельдшер «Рысь». Жители Курского приграничья возвращаются в разграбленные ВСУ дома. Вот, например, мои знакомые в Глушково вернулись. Все в доме порублено, перевернуто. Что-то ВСУ с собой забрали. Однако есть нюанс. Ни одного дня украинские воины не находились в этом населенном пункте. Более того, даже если смотреть на карту боевых действий, то можно легко понять, что ВСУ туда и не двигались. Но факт есть факт.
В Глушково действительно занимались мародерством. Только делали это не украинские, а российские солдаты. Фу, воняет тухлятина. Фу. Дальше не пойду. Что делать? Однако, несмотря на очевидные доказательства и жалобы жителей, сами российские солдаты, конечно же, опровергают факты мародерства в Глушково и в других близлежащих населенных пунктах. Слухи распространяют, что много мародеров на данный момент. В интернете жалуются люди. Вот как реальная обстановка? Да, видел я с этим знаком. Не знаю, на мой взгляд, наверное, это какой-то вброс со стороны противника, потому что именно в поселке Коренево, близлежащих населенных пунктах, наше подразделение патрулирует круглосуточно, то есть постоянно работает 24 на 7, ночные патрули, дневные там. Как раз таки деятельность направлена в первую очередь на выявление мародерства, как со стороны гражданских лиц в том числе. Но я не знаю, нет таких фактов мародерства, они просто отсутствуют. Издание «Вашингтон-Пост» писало о том, что состоялся телефонный разговор между новым президентом США Дональдом Трампом и российским диктатором Владимиром Путиным. По информации СМИ, стороны обговорили возможность мирного урегулирования российско-украинской войны. Трамп поговорил с Путиным о войне в Украине. Это был первый телефонный разговор между ними с момента победы Трампа на выборах. Один из источников рассказал, что во время звонка, который Трамп совершил со своего курорта во Флориде, он посоветовал российскому лидеру не эскалировать войну в Украине и напомнил ему о значительном военном присутствии Вашингтона в Европе. По данным нескольких собеседников, Путин и Трамп говорили о необходимости мира на европейском континенте, и Трамп выразил заинтересованность в дальнейших разговорах, чтобы обсудить скорейшее решение войны в Украине. С самого начала в этой истории были несостыковки. Журналисты «Вашингтон-Пост» утверждали, что в Украине будто бы об этом разговоре знали и не возражали. Однако после выхода материала украинский МИД заявил, что в Киеве не были заранее предупреждены о беседе Трампа и Путина. Министерство иностранных дел Украины заявило, что сообщение о том, что Киев был заранее проинформирован о телефонном разговоре между Трампом и Путиным, не соответствует действительности. Следовательно, Украина не могла ни поддержать, ни быть против этого разговора, сказал представитель министерства Георгий Тихий. И вот после громкого резонанса в СМИ спикер Путина Дмитрий Песков опроверг информацию о том, что такой разговор вообще был. Он назвал публикацию «Вашингтон-Пост» дезинформацией и сказал, что контактов между Россией и США на уровне президентов пока не было. «Вашингтон-Пост» сообщила, что Трамп поговорил с Путиным. По словам собеседников издания, Трамп в частном порядке дал понять, что поддержал бы соглашение, при котором за Россией останутся новые регионы. Скажите, пожалуйста, действительно ли был разговор, по чьей инициативе он состоялся, и правда ли Трамп говорил, что поддержал бы мирный договор, при котором за Россией остались бы новые регионы? Знаете, это наиболее наглядный пример качества той информации, которая сейчас публикуется, иногда даже в достаточно уважаемых изданиях. Это полностью не соответствует действительности. Это чистая выдумка. То есть это просто ложная информация. Да, вот просто уточнение. Не было тогда телефонного разговора Путина и Трампа, да, на прошлой неделе, вы хотите сказать, да? Я только что это сказал. Я просто уточняю по поводу содержания, или это сам факт. То есть не было разговора. Понял. Не было разговора. Напомню, что ранее Песков говорил о том, что Москва трактует сигналы, которые будто бы посылает новоизбранный президент США, как позитивные. Однако про какую-либо конкретику чиновник не говорил. Какие сигналы мы бы сочли теми, что и США готовы к диалогу с нами? Послушайте, сигналы позитивные. Трамп в ходе своей предвыборной кампании говорил о том, что он же все воспринимает через сделки, да, что он может сделать сделку, которая выведет всех к миру. По крайней мере, он говорит о мире. Он не говорит о конфронтации, он не говорит о желании нанести стратегическое поражение России, и это его выгодно отличает от действующей администрации. Что будет дальше, трудно сказать.
Недовольство путинской войной в Украине среди обычных россиян с каждым днем стремительно возрастает, а рейтинг самого диктатора падает. По стране все чаще проходят митинги и протесты, куда выходят люди, которые так или иначе столкнулись с последствиями агрессии Кремля против Украины. На этот раз более сотни жителей Суджанского района, которые бежали от спецоперации диктатора из Курской области, собрались на Красной площади в Курске на акцию протеста. Власти не нарушают Конституцию, скажите мне! Власти не нарушают Конституцию! Нарушают, вы просто собрались, голые бежали, это законно было! Тише, давайте по одному! Подождите, давайте по одному! Значит, мы должны по Конституции жить, а власть без Конституции! Не надо нам предлагать, встаньте вот здесь, встаньте перед этими людьми, вот, которые здесь. Конечно, всем здесь и объяснить все, зачем куда-то идти. Что мы будем ходить по собаке? Скажите, вот люди стоят. Нам все равно где замерзать. На улице замерзать или где мы находимся замерзать. Мы никуда не пойдем, мы будем здесь. И это был не последний митинг в Курске против российской власти. Жители Большесолдатского района также захотели пообщаться с чиновниками, чтобы понять, когда те начнут работать в интересах своих избирателей. В Курске жители приграничья вышли на Красную площадь в надежде достучаться до властей региона. Как нам жить дальше? Наши дома разрушены, возвращаться к нам некуда. Наши власти, наш глава, все молчат. Мы собрались, вообще написали коллективное обращение. И на данный момент к нам никто не вышел. Мы никому не нужны. И еще говорят, Большесолдатская не подвергалась обстрелам, военных действий нету. Улицу как абсолютно нету? всю спалили, абсолютно всю. Из 36 домов у нас осталось буквально 8 или 6 домов. 6 уже. Все дома разбиты, фотографии, все есть абсолютно. Это все, что мы наживали. Мы пришли сюда не потому, что нам нечего делать, отпрашивались с работы. Мы пришли просто, чтобы вообще посмотреть, услышат нас, не услышат. На нас, как всегда, наплевали, никто не пришел. Сейчас пойдем стучать в закрытые двери. Как дальше жить? Пусть ответит наш Зайцев, глава. Где они? Они сидят у теплых кабинетов. А нам что делать? Вот таким людям, пенсионерам. Что вот, инвалидам ходим с палками, попрошайничаем. Никакого на нас никто не обращает. Что ж, неудивительно. Более того, мы даже знаем, что бы на это все сказал бы сам Путин. Если бы ему, конечно, не было аж настолько пофигу на своих граждан. Родные мои, понимаю, как вам нелегко. Но сейчас нужно еще потерпеть. В оккупированной Абхазии вспыхнула волна протестов. По региону уже объявлено чрезвычайное положение. Столица Абхазии оказалась заблокирована. Протестующие перекрыли несколько республиканских трасс и ключевых мостов. Всю ночь основная дорога в столицу Абхазии была и остается заблокированной, и на въезде, и на выезде из города образовались огромные пробки, в которых стоят не только легковые автомобили, но еще и грузовики, и автобусы. Протестующие через заблокированный участок пропускают лишь кареты скорой помощи. А также протестующие попытались прорваться в здание госбезопасности после задержания 5 членов оппозиции. Изначальная причина тряски – соглашение между Россией и Абхазией, которое открывает возможности для полного подчинения местной экономике России. Понятно, что местные никакую конкуренцию составить им не смогут и лишатся своего заработка, потому протесты не утихают и набирают обороты. Мы начинаем акции протеста. Мы не останавливаемся. Сейчас мы перекрыли Гумыстинский мост. Мы хотим обратиться ко всему народу Абхазии. Абхазский народ, собирайтесь, надо решать вопрос уже. Начинается 37-й год. Акция, которая была проведена МВД, это акция устрашения. Ребят, которые занимаются политической деятельностью, арестовывают по политическим мотивам. Это все, чтобы понимали, начинается новый этап, 37-й год. Всех будут сажать, всех будут устрашать. Поэтому
мы приняли решение перекрыть Гумыстинский мост, чтобы обратили на нас внимание весь народ. Народ, вставайте, звоните всем, приводите сюда своих друзей, родственников, спасаем свою страну. Или мы потеряем свободу и свою независимость, и тогда нашей Родины не будет. Поэтому мы собираемся на Гумыстинском мосту. Все, кому не безразлична Абхазия, собирайтесь. Нас должно быть много. Вставайте! Так называемый президент Абхазии Аслан Бжани собирал экстренное совещание с силовиками, в то время как меры безопасности возле его резиденции серьезно усилили. В столицу Абхазии стянули военную технику, и под утро Бжани вышел со срочным обращением к жителям этого региона. Уважаемые соотечественники, обращаюсь к вам в связи с ситуацией, вызванной блокированием республиканской трассы, что привело к большим неудобствам для наших граждан. Всю ночь руководство республики занималось решением данной проблемы. В экстренном порядке был проведен Совет Безопасности. Уважаемые сограждане, обращаюсь к вам с просьбой сохранять спокойствие, не поддаваться на провокации. Правоохранительные органы Республики Абхазия имеют достаточно сил и средств для того, чтобы обеспечить безопасность и правопорядок в стране. Тем временем среди местных уже пошли слухи о госперевороте в регионе. Да и тамошний секретарь Совбеза отнюдь не сохраняет оптимизма. Он заявил, что ситуация в Абхазии стремительно ухудшается и что это становится вопросом нацбезопасности. Ситуацию, как она ухудшается, ситуация, связанная с службой государственной безопасности, носит уголовный характер, все действия, которые там проводились. Мало того, блокирование нашей республиканской дороги тоже носит уголовный характер. Хотел бы обсудить, какие дальнейшие действия мы должны будем принимать, потому что дорога уже закрыта более 3 часов, люди перемещаться не могут по нашей республике, поэтому это вопрос национальной нашей безопасности. На этом выпуск подошел к концу. Благодарю вас за просмотр, друзья. Делитесь своими мнениями об увиденном в комментариях. И не забывайте поставить лайк и подписаться на канал, если вдруг этого еще не сделали.